Все, снова ярко светит солнышко, жизнь налаживается. Грибами почему-то пахнет после дождя. Ручейки текут. Все зелененькое. Травка зеленеет. Солнышко блестит. Круто. И что-то кто-то поет, какая-то сорока стрекочет. Где ты, сорока? А, там. Вон она полетела там. Улетела сорока и стрекочет. Она тоже, наверное, после дождя радуется. Теперь попить можно. Лужи есть.